то огонь со второго этажа поднялся до четвертого. Женщина там с двумя грудными детьми, человек не знал, что делать. Детей спустили через, через канаты, по канатам, по канатам, да. Остальные все вышли через парадный вход, там пожарные спускали. Хорошо, хоть все обошлось хорошо. Детей грудничков? Да, вообще карапули вот такие вот маленькие. О, начали поднимать панику, пошли на второй этаж. На второй этаж не спустите. На балконе возможно выйти, потому что там где, ну, дым серьезный стоит. В общем, больше ста человек. Сейчас мы насчитали, которые находились здесь в общежитии, было их 97. Там, где пожар был, там был папа с тремя детками. Мальчик со второго этажа прибежал, сказал, что пахнет, ну как проводка горит. И сразу мы вызвали пожарную. С администрацией.

думала, что услышала, что какой-то звук и запах гарит, но думала, это в какой-то комнате, какое что-то мелкое, допустим, кипятильничек там или что-нибудь, и все рассосется. Потом это мигом стало гарью. Я детей к окошку спасатели бросили Бросили лестницу, детей через лестницу. Я выскочила через коридор. Ну, все нормально. Сейчас дети чужие люди взяли пока что. Но все благополучно, благодаря, конечно, работе спасателей. Поступил вызов по адресу. Было направлено второе отделение второй части и первое отделение третьей части по прибытию к месту вызова. На месте уже работало второе отделение второй части. Они подали ствол земного ДЗС на спасение и тушение пожара. По прибытию я увидел, что сильное задымление и пламенное горение со, с окна второго этажа. С окон, э, со второго этажа люди просили о помощи. По прибытию штаба э, начали взрослых эвакуации уже своим ходом, а детей грудных спустили по спасательной веревке и передали в карету спорной помощи подали ствол на тушение пожара. И в это время в соседней комнаты были крики от женщины о помощи. Открыли соседнюю дверь, была женщина. Ее одели спасательную маску, вывели на свежий воздух. Площадь пожара составляла около 40 квадратных метров. По предварительным причинам это оказалась детская шалость с огнем.